Вот лыжница в сезон открыла в марте. По лугу пронеслась, как вихрь мимо меня ты. Догнал тебя, обнял и понял. Сезон любви с тобой мы открываем в чистом поле. На лыжах ты летишь, вернись обратно, ведь не догнать тебя, а так мне это надо. Ты не подумай ничего превратно, в искрящемся снегу вдруг захотелось мне тебя поцеловать. Потом пришли в чертог, у нас был тихий час. Поспали после, банька испеклась. Затем по снегу в дом, налив бокал вина, мы снова бросились в любовь, чтобы испить ее до дна. Внутри твоей любви готов тонуть я, но поскорее распахни свои объятия. Любите зимний спорт, дорогу страсти, на лыжах прибежит к тебе она. Бабаджанян и Евтушенко. За забывание и пародию простите вы меня. А кто прослушал эту бредь, наверное, храни вас Бог, не осуждайте сильно дурака.